паста карбонара. Симон колдует у нас тунцом. Dio, mi emoziono. Карбонара и тунца. Мы будем обжаривать тунец с маслом, потом добавим белого вина и подтушим с белым вином. И отдельно будут яйца и сыр. Посмотрим. Первый раз вообще слышу, что есть карбонара и тунца. Adesso devi grattugiare il formaggio. Пока Симон жарит тунца, он взбил яйца. Сейчас я туда натираю пармезан. Потом мы добавим белое вино. И будем жарить пасту. Карбонара с тунцом. Pepe. Di Ok. Metti dentro. Это белое вино в разлике Сардинии. Арментино. И стоит дешевле, чем литр дизеля. Очень вкусно. Мы его делаем сейчас в пасту с тунцом. Не могу дождаться, когда мы начнем это есть. Три минуты. Симон сказал, что 3 минуты, пока у нас готовится тунец, и мы будем есть, готовить пасту. Kids. Половничек взяли, накрутили и все. А, фантастику. Вау. Фантастика. Так, сибонара со свежим пойманным тунцом. В центре с... калери. Калери. Карбонара. Каноа. Приятного аппетита.